Говорят, в каждом мужчине живет ребенок. Сначала все начинается с мелких игрушек, затем все больше и более изощреннее. И вот наступает тот момент, когда хочется уже своими руками сделать то, чем бы хотелось играться, как в старые добрые. Прежде всего, нам понадобится обычная швейная машинка. Каких-то 30-40 лет назад ручные швейные машинки были буквально в каждом доме. Но с приходом новых технологий старые забылись и остались доживать свои последние дни. А вы помните, как ваша мама или бабушка использовали такие швейные машинки? Напишите в комментариях. А для самых нетерпеливых, желающих посмотреть только на результат, переходите по тайм-коду. Но давайте договоримся, что прямо сейчас подписывайтесь на канал и ставите палец вверх. А пока вы выполняете условия, мы уже разобрали машинку на все части. И мы даже не ожидали, что в таком маленьком корпусе столько съемных элементов. А теперь нужно выровнять так, чтобы передняя и задняя часть были на уровне. Отмечаем и отрезаем болгаркой. Теперь берем доску и чертим импровизированную будущую раму автомобиля. И отрезаем. В роли двигателя мы выбрали такую латунную трубку. Заранее сверлим отверстие и задаемся вопросом, какой же автомобиль без поршней и выхлопных труб? Трубы мы сделали из тонкой латунной трубки, просто придав нужную форму. Ставим в отверстие и приварим с помощью флюса для пайки и припоя. После этого место сварки нужно зачистить.
Блестяще. А вот поршни мы сделали из шпульных колпачков и 5 шайбочек. Их достаточно прикрутить. И мы получаем эксцентричный двигатель. Переднюю часть подготовили, теперь сделаем заднюю. Придаем форму брусу. И отпиливаем. Это будет импровизированный багажник. А вот для изготовления деталей внешнего интерьера снова воспользуемся латунной пластиной. Вырезаем по контурам. Сглаживаем все неровности. Зажимаем в тиски между двух деревянных брусков, чтобы не оставить царапин. Нагреваем место сгиба и придаем форму. После полировки получаем такой результат. Будущее сиденье будем делать из кожи. Скальпелем отрезаем небольшую полоску. Наливаем в емкость кипяток. И полностью окунаем в воду кожу. Она размокает и становится эластичной. После этого можно придавать форму, например, с помощью обычной стеклянной бутылки. Главное, плотно обмотать марлей. Зафиксировать изолентой. И отправить сушиться на батарею на 7 дней. Что ж, из всех деталей мы оставили только 3. Займемся же их очисткой. На швейной машине остался слой черной краски. Для начала нанесем на поверхность смывку старой краски. И оставим так на 5 минут. Затем воспользуемся растворителем. А вот там, где осталось немного краски, зачистим вручную. Осталось покрыть грунтовкой. И покрасить в цвет черный металлик. Настало время основного элемента для передвижения автомобиля. Изначально мы планировали сделать колеса из 4 швейных машин, но у них разные диаметры и узоры, что выглядело бы не гармонично. Повторяем процедуру, как и с корпусом.
После покраски в черный металлик по всей окружности колеса клеим ленту. И красим диски в ярко-красный цвет. После 7 дней высыхания на батарее пора посмотреть, что же случилось с кожей для сидения. А она полностью высохла и крепко приняла нужную нам форму. И уже знакомым нам скальпелем вырезаем до окончательного вида. И вот спустя 5 дней работы, наконец-то можем приступить к сборке. Добро пожаловать всем, кто пришел по тайм-коду и кто досмотрел до этого момента. Не забудьте написать в комментариях, понравилось ли вам. Для нас это очень важно.